Так, устанавливаем датчик температуры, датчик срабатывания вентилятора. Температуру меряет. Закручиваем. Тут что возле помпы. Написано, что 25, но я поставил, сколько тут, 20 ньютонометров сначала. Там конусная резьба, можно и герметик не мазать, но я так чуть-чуть намазал. Что там не треснет, блин. Что-то я боюсь. Ну попробуем этим. Так. Интересно. О! Сколько тут у нас? 21, 24. Попробуем 24. Ну все. Хорошо. Так, больше не надо мне.